В 2019 году в Твери планируется расширить парковочное пространство. Изменения вступят в силу не раньше 1 июня. Новая парковка будет включать часть территории в центре города, а также привокзальную площадь. Сейчас новые зоны работают в тестовом режиме. Подробности в следующем сюжете. Первые платные парковки появились в городе в 2015 году. Они позволили разгрузить центральную часть Твери от машин, создали более комфортное пространство для пешеходов. Кроме того, с каждым годом от платных парковок увеличивается пополнение бюджета города. Если в 2016 году поступило более 13 миллионов рублей, то в 2017 сумма составила 21,5 миллионов, а уже в прошлом году 22,5 миллионов рублей. Планируется, что расширение парковочной зоны позволит создать более комфортные условия для тверичан и гостей города, которые смогут без труда припарковать машину в центре. Из основных причин создания платных парковок в 2015 году была необходимость разгрузить улично-дорожную сеть в центральной части города, повысить пропускную способность дорог, а также создать возможность для беспроблемной парковки в центре города. Напомним, что зона 200 – это новая территория платной стоянки. Включает в себя улицу Новоторжскую, Желябова, Ивана Седых, Свободный переулок и Театральную и Тверскую площади. Бесплатное время на этих объектах будет таким же, как и на уже действующих парковках – 30 минут. А для новых зон рассматриваются наиболее удобные и гибкие тарифные планы для населения, а также абонементы для физических, юридических лиц и резидентов. Остаются льготы по оплате для участников Великой Отечественной войны, инвалидов, многодетных семей и резидентов, жителей, близлежащих к парковкам домов. Льготы и абонементы сохранятся. Вместе с тем администрация города Твери рассматривается возможность введения гибких тарифов, то есть в зависимости от загруженности улично-дорожной сети, от загруженности парковок. На одних участках могут быть тарифы ниже, на других могут быть тарифы несколько увеличены. Подробная информация размещена на сайте парковочного пространства Твери tverparking.ru.